дороге прифронтовой, за поясом, как в строю, шел боец в шинели новой. Догонял свой полк стрелковый, роту первую свою. Шел легко и даже браво по причине по такой, что махал своею правой, как и левой рукой. Отлежался, да к тому же щелкал по лесу мороз, защемлял, давил, всю ту же подгонял, подмышки нес. Вдруг сигнал за поворотом. Дверцу выбросил шофер, тормозит. «Садись, пехота! Щеки снегом понатер! Далеко ли? На фронт обратно. Руку вылечил? Понятно. Не герой? Пока нет. Доставай тогда кисет». Курят, едут, гроб, дорога, меж сугробами туннель. Чуть ли что свернешь немного. Как сверну, снимай шинель. Хорошо, что есть лопата. Хорошо, а то беда. Хорошо, свои ребята. Хорошо, да как когда? Грузовик гремит трехтонный, вдруг колонна впереди. Будь ты пеший или конный, а с машиной стой и жди. С толком пользуйся стоянкой, разговор не разговор, наклониться над баранкой. Смог шофер, заснул шофер. Сколько суток полусонных, сколько верст в пурге слепой, на дорогах занесенных он оставил за собой. От глухой лесной опушки до невидимой реки встали танки, кухни, пушки, тягачи, грузовики, легковые, криво, косо, вправо, лево, в ряд, не в ряд, гусеницы и колеса на снегу еще визжат. Вот беда! Во всей колонне завалящей нет гармонии, а мороз не стать, не сесть, снял перчатки, трет ладони, слышит вдруг, гармонь-то есть. Уминая снег зернистый, вперемерку пляс, не пляс, возле танка два танкиста греют ноги про запас. У кого гармонь, ребята? Да она-то здесь, браток, оглянулся виновато на водителя стрелок. Так сыграть бы на дорожку! Да сыграть оно не вред. В чем же дело? Чья гармошка? Чья была, того брат нет. И сказал уже водитель, вместо друга своего, командир наш был любитель. Схоронили мы его. Так, с неловкой улыбкой поглядел боец вокруг, словно он кого ошибкой нехотя обидел вдруг. Выясняет осторожно, чтобы на том покончить речь. Я считал, сыграть-то можно, но думал, что ж ее беречь. А шофер, вот в этой башне он сидел в бою вчерашнем. Трое были друзья. Ну, нельзя так уж нельзя. Я ведь сам понять умею. Я вторую, брат, войну. И ранение имею, и контузию одну. И опять же, посудите, может, завтра с места в бой. Знаешь что, сказал водитель, ну, сыграй ты, шут с тобой. Только взял боец трехрядку, сразу видно, гармонист. Для начала для порядка кинул пальцы сверху вниз. Позабытый, деревенский, тут завел, глаза закрыв, стороны родной, смоленской, грустный памятный мотив. И от той гармошки старой, что осталась сиротой, как-то вдруг теплее стало на дороге фронтовой. От машин заиндивелых люди шли как на огонь. И кому какое дело, кто играет, чья гармонь? Только двое тех танкистов, тут водитель и стрелок, все глядят на гармониста, будто что-то невдомек, что-то чудится ребятам, снежный видится в пыли, будто видели когда-то, словно где-то подвезли. И сменивший пальцы быстро, он как будто на заказ тут повел о трех танкистах, трех товарищах рассказ. Не о них ли слово слово, не о том ли песня вся? И потупились сурово в шлемах кожаных друзья. А боец зовет куда-то, далеко, легко ведет. Эх, какой вы все, ребята, молодой еще народ! Я не то еще сказал бы, про себя поберегу, я не так еще сыграл бы, жаль, что лучше не могу. Обогреться, потолкаться, гармонисту все идут, обступают. Стойте, братцы, дайте на руки подуть. От
морозил парень пальцы. Надо помощь скорую. А знаешь, брось ты эти вальсы, дай коту, которую. И опять долой перчатку, оглянулся молодцом и как будто ту трехрядку повернул другим концом. И забыто, не забыто, да не стоит вспоминать, кто и где лежит убитый, и кому еще лежать, и кому траву живому на земле топтать потом, до жены дойти, до дому, где жена и где тот дом. Плесуны на пару пара с места кинулись, а вдруг задышал морозным паром, разогрелся тесный круг, веселей кружитесь, дамы, на носки не наступать. И бежит шофер тот самый, опасаясь опоздать, чей кормилец, чей поилец, где пришелся ко двору, крикнул так, что расступились: дайте мне, а то помру. И пошел, пошел работать, наступая и грозя, да как выдумает что-то, что и высказать нельзя. Словно в праздник на вечерке половицы гнет в избе, прибаутки, поговорки сыплет под ноги себе, выдает за штукой штуку, эх, жаль, нету стуку, эх, друг, кабы стук, кабы вдруг мощеный круг, кабы валенки отбросить, подковаться на каблук, припечатать так, чтоб сразу каблуку тому каю. А гармон зовет куда-то, далеко, легко ведет. Нет, какой вы все, ребята, удивительный народ. Хоть бы что ребятам этим с места в воду и в огонь, что ни есть на белом свете, хоть бы что, гудит гармон, выговаривая чисто, до души доносит звук. И сказали два танкиста гармонисту: знаешь, друг, не знакомы мы с тобою, не тебя ли это, брат, что-то помнится из боя, доставляли мы в санбат. Вся в крови была одежа, и просил ты пить, да пить. Приглушил гармон. Ну что же, очень даже может быть. Нам теперь стоять в ремонте, у тебя маршрут иной. Это точно. А гармонь-то знаешь что? Бери с собой, забирай, играй в охоту. В этом деле ты мастак, весели свою пехоту. Что вы, братцы, как же так? Ничего, сказал водитель, так и будет, ничего. Командир наш был любитель, это память про него. С опушки отдаленной, из-за тысячи колес, из конца в конец колонны по машинам донеслось. И опять вал, сборки, снег и елки с двух сторон. Едет дальше Вася Теркин. Это был, конечно,